Мілаш, я тебе везде шукала. Де ти був? Ти купався? Та чи на болоту ходив? Весь мокрий. Ти подивись, це мочив. лечив? Нашли. Давай, Мілаш. Мам, дяк, я дядько гуляю. Думаю, помийду, помийду дзьопу. А потім дзьопа йде гулять. Ой. Мілаш, як тебе сьогодні в хату заводить? Як? Пошли, Мілаш. Йдем. Мілаш, пошли давай. Давай, давай. О, вже срака тяжка, лапи не піднімаються, так? Да? Дай полізу, не втомився, як собака. Кажу, пошли до дома. что делать. Идем. Милашик, вставай. Я тебя не понесу, ты слишком грязный. Сейчас трохи обсохнешь, чтобы ты чтобы было нормально. Милаш, пошли. Идем, идем. Давай, давай. Пойдем, пойдем. Пошли. Уйдем, уйдем, уйдем. Ай, ой, мам, я надеюсь, как Пойдем, пойдем. Пошли, Милаш, пошли. Поднесла трохи, это были бока. Вы видно старался. Намочился весь. Лапы, живот, и все мокрые. Добре, покупался, да? Ну молодец. Покупался ты покупался? Хорошо. Анси, теперь не могу ходить. <laughs> теперь всякая толстая. Пошли, Милаш. Заходь. Давай, давай. Ну, мэ, не, мэм, не сильно. Мэ. Дай для тебе Ну все, ну, ты молодец. Хороший хлопчик. Ты молодец. Хорошо. Да, ты тоже, конечно, молодец. Ты тоже покупался. Обижал, да? Ну, дороже, не обижай Милашика. Милаш уже не положили идти. Потянул лапы. Милаш, ты же как-то должен свои силы рассчитывать? Что ты, ты такие?